Игра получилась для нас очень сложная. Соперник очень достойный, новички лиги, Тоттенхэм. Команда просто великолепная, с отличным капитаном, который, по сути, делает игру очень хорошо. Очень сложно с ним справляться, особенно в центре поля. Вот. Я считаю, что, конечно, результат... Плохой для нашей команды. Мы рассчитываем победу. Мы рассчитываем на победу в каждой игре. Но сегодня не получилось, во-первых, от того, что соперник действительно очень сильный. Очень сильный соперник. Но и не, не совсем получилось собрать оптимальный состав на игру, хотя грех жалуется, игроки у нас достаточно хорошего уровня. Но также, я думаю, будут добавлять наши новички, которые сегодня также проявили себя. У нас очень... Хороший новый нападающий, очень хороший центр поля, вот. Так что результат не удовлетворительный для нашей команды, но все будет в